совсем нет. Сотрудник остается взаимодействовать. Давай. Опускаете? Опускаем, сейчас приедут сотрудники, опустим. Дождитесь сотрудников полиции. Дождитесь сотрудников полиции. Торможение. Тормози. Не успеет. Отъезжай. Ну туда вон сюда отъезжай. Миша, блядь! Правее. Держитесь правее. Правее. Камера на 60. Прямо 2 километра. Миша! Ой, Миша! Твою мать! Можно начинать? Да, пожалуйста. Пожалуйста, начинайте. Свет нам не помешает? Сейчас быстро темнеет. Лучше все-таки опустить светомаскировку. Хорошо. Совершенно секретно. Личное дело Шелленберга Вальтера, бригада фюрера.
как, это сейчас произошло? От скуки. Скажите, пожалуйста, за такого мальчика 35 копеек. Я себе богатую найду. Еле наконец до нее снизошел, но она и тому была рада. Он ее пил, измывался, отбирал все деньги и все попрекал стариков. Старика своего любишь. Ну иди к своему старику. Она у тебя старика не могла, паспорт у него. А без паспорта